Зажигательный Чарльстоун ансамбль бального танца «Таис» второй год участвует в фестивале и всегда готов удивлять публику своими креативными выступлениями. Условия фестиваля — никаких рамок, поэтому ансамбль смело выбрал именно этот танец-импровизацию. Сложных таких профессиональных трудностей, конечно, не было, да, но суть в том, чтобы попасть, все было синхронно. Это очень харизматичный танец, эмоциональный. Пластический этюд, танцевальная миниатюра, хореографическая постановка. Танцоры удивляли публику самыми разными жанрами. Фестиваль креативного танца без слов дает возможность выйти за рамки стиля, открыть новые грани и формы, представить публике свое видение на танцевальную постановку. Сейчас нет конкурсной основы, сейчас приглашенные коллективы показывают свое творчество, то есть свобода, рамок нет. Кто какой жанр выбрал, такой и показал. В следующем году я хочу уже вывести его на конкурсную основу, пригласить экспертов, может быть, даже из Москвы, знаменитых людей, чтобы придать статус конкурса и чтобы он был более престижным. Фестиваль посвящен памяти известного брянского режиссера, заслуженного работника культуры Российской Федерации, яркого, талантливого и креативного человека Бориса Вишневского. И проходит в день его рождения. Все участники настроены позитивно, яркие костюмы и смелые номера. Танцоры готовы удивлять публику. В этом году в фестивале приняли участие около 20 танцевальных коллективов из Брянска и Брянской области. Среди них известный ансамбль современного эстрадного танца «Каприз», отметивший недавно свой 20-летний юбилей. Сегодня это Международный день танца, и он совпал с днем рождения великого нашего режиссера брянского Бориса Яновича Вишневского. Именно с его подачи когда-то наш коллектив заметили на уровне области. И начался наш творческий путь, который привел нас теперь на этот фестиваль. Число участников растет. В следующем году, планируют организаторы, фестиваль выйдет на новый уровень и позволит заявить о себе новичкам и еще раз доказать свой высокий профессионализм известным коллективам региона. Екатерина Зодина, Анатолий Чекрыгин. События. Брянск.